И я, конечно, не могу сегодня не вспомнить своего дорогого друга, изобразить еще одного друга, Колю Баскова. Сейчас. Тоже новая пародия, могу слова забыть, но постараюсь. Ну давай! Добрый вечер, Юрмала! Спасибо! Сделайте мне успех! Мне для съемок нужно! Вот это успех! Мне совсем не надоело, да и вам, надеюсь, тоже. Каждый вечер то и дело, снова видеть эту личность. Я прекрасен постоянно, я же супер, я же профи, даже сбоку без изъяна, тот же Басков, только в профиль, тот же Басков, только в профиль. Что за наглость, что харизма? Я вообще не понимаю, как твой рот посмел открыться и шутить над идеалом. Я вообще сегодня вышел, чтоб сказать тебе, ты лучший, потому что в этом мире дружба, Макс, это круто. Наша дружба, это круто. Натуральный артист, мой друг, известный пародист. Поаплодируйте ему, ведь вы же любите больше меня, чем его. Ну давай, продолжай. Давай, Максимка, я думал, я слова не выучил. Опять забыл. Но зато не предупредил. Но зато не предупредил. Правая сторона, эй! Помогаем артисту собрать на новый оперный альбом. Он сколько может. Безвозмездно. Сейчас припев, ты его помнишь? Да. Вот. Раз, цветы, два, цветы. Цветы, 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 цветы. О, как я зрителя люблю. Скорее цветы я соберу. В магазине зеркал, не раз сознание терял. А как раз после дождя ты в лужу день смотрел в тебя. Мы идеал, мы дружим много-много лет. Спасибо, Коля, что пришел. Но ты же платишь хорошо. Судя по аплодисментам, судя, мы вдвоем неплохо спелись. И в ноты попадаем, практически не целясь. Мне кажется, мы это об этом скажем. Ты сказал. Ой, мне так стыдно. А мне нет. Конечно, ты же зарабатываешь другим. Я вообще тут за еду. Ну поклонись хоть. Сейчас. Добрый вечер. Макс, а можно я с бумажкой выйду? С бумажкой? Это мне опять петь то, что я два раза. Ну давай, выйди. Только дай я ее положу сюда. Ты там не так крупно написано. Сейчас он выйдет с бумажкой. Главное, чтобы бумажку не перепутал. О, я знал, что он не запомнит. А, боже мой, Коленька, у тебя такое хорошее зрение. Там очень мелко написано, Коль. А ты будешь приседать, да? Может, я поползу тогда? Это уже будет Леонтьев. Это он все время ползает. Да выйди ты с бумажкой. Ну, подготовился. Партитура. Может, вы поддержите меня? Вот, Пюпитер. Слава богу. Пюпитер, конечно же. Вот. Все. Ну, хорошо. Ты уже тут разглядишь, да? Да. Слава богу. Я здесь дам народного. Все. Ну, только вы меня встречаете опять так же. Видишь, судьба против тебя.
Так, как бы тут... Ну ты напомни, что я выйду, чтобы зал взорвался. Подожди, я сейчас тут липучку нашел. Подожди, зал уже давно взорвался от тебя. Ребята, какой я умный, я тут липучку нашел. Я сейчас это пришпандорю. Батюшки, боже ты мой, ой. Вот так и замок выстроил. А что? Зависть — мерзкое чувство. Ну давай, идите за кулисы. Так, я немножко только тут сбоку поставлю. Ты запомнил, где стоит пюпитр? Да. Ты помнишь русский язык? Молодец. Да. А то сейчас у тебя же, ты же резонатор подготовил. Я ушел, но вы как будто меня не видели. Мне уже 10 лет на тебя смотрят, как будто никогда не видели. Дорогие друзья, мне придется, уж извините, ну сделайте радостные лица, как будто вы в первый раз видите этот гениальный юмористический текст. Итак... Чудесно, неожиданно появился пюпитр и... Ничего, могу на то взять, но где-то 1025. В магазине зеркал не раз сознание терял, а как-то после дождя я в лужах долго смотрел в себя, очень долго смотрел в себя. Что за наглость, что за дерзость? Как твой рот посмел открыться? Продолжай, продолжай, Николай. Подожди. Я не могу больше это петь, Коля. Я тебе говорил, давай фанерку запишем. Не смейся так, листочки улетают. А куда? Давай я не буду выходить. Я буду уже стоять. Оля, давай так. Выходи раньше, хорошо? А давай я тогда выйду. А, точно, я выйду выходи раньше. Выходи раньше. Как ты ж, наверное, мог догадаться. Как мой новый пиджак. Оля, видишь? Ты работаешь в одних декорациях, а я меняю. Добрый вечер, Ермола! Спасибо, такой прием! Мне совсем не надоело, и вам надеюсь тоже. Каждый вечер то и дело, снова видеть эту личность. Я прекрасен постоянно, я же супер, я же профи, даже сбоку без изъяна. Тот же Басков, только в профиль. Тот же Басков, только в профиль. Натуральных, как я, но где-то 1020. И не зеркал, не раз сознание терял, а как-то раз после дождя ты в лужах день смотрел в себя, в лужах день смотрел в себя. Пожалуйста, текст. Вот скажи, пожалуйста, давай, у тебя же есть еще другие песни, да? Да. Давай, ты мне подаришь как бы... Нет, я тебя должен поздравить. Сейчас, подожди. Коля, домой приходи, поздравь, правда, неудобно. Все, подари мне шарики. Нет, мы честно ничего не принимали. Правда.
подари мне шарики, и все. Ладно, ну как бы на этом завершим, правда? Ну, как завершим? Некрасиво. Нет, очень красиво. Ну а что, ты же все равно хихикаешь все время. Нет, сейчас я уже спою. Стой с шариками на сцене. Все, и прямо как я закончу, прям по тексту иди. Не надо вот это вот. Ты же умеешь читать, все. Да. Хорошо? Все, и не смейся. Давай пожалуйста. Все-таки я выйду. У меня там еще пиджак. Коля, я тебе не верю. Все. Я тебе не верю. Так, иди, хорошо. Да, спасибо. Правда, извините ради бога, но не ведает, что творит. В магазине зеркал не раз сознание терял, а как-то раз после дождя ты в лужах день смотрел в себя, в лужах день смотрел в себя. И что за дерзость? Здесь вообще смешного мало. Как твой рот посмел открыться и шутить над идеалом? Где подача, где харизма? Выше нос, ровнее спину. В общем, повторяй за мною. Хоть я и неповторимый, хоть я неповторимый. Натуральный артист, мой друг, известный пародист. Но он, конечно, не блондин. Напоминаю, я у вас один. Что делать? Такие у вас артисты. Все с нами? Нет, кое-кто уже вышел. Расцвети, расцвети, цветы, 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 цветы. Я, как же зрителя, люблю. Сейчас цветы все соберу. В магазине зеркал не раз сознание терял, а как-то раз после дождя ты в лужах день смотрел в себя. Идеальный дуэт, мы дружим очень много лет. Спасибо, Коля, что пришел, так ты же платишь хорошо. Судя по аплодисментам, мы вдвоем неплохо спели. С ноты попадаем смело и практически не целясь. И практически не целясь. И практически не целясь.